Что делать? Давай, э, начали уже выдумывать. И сам по себе, ну, петика Майдана, она была как частичкой всего Майдана, мы были неотъемлемая часть, мы с друг дружкой, с разными организациями дружили, там, допустим, даже тот же музей Киева, который был на четвертом даже когда, получается, после институтского, после Грушевского, в самом конце, когда разбомбили украинский дом, я пришел туда, смотрю, что как было все красиво, теперь все в саже, все, блин, не, не буду описывать, но все было просто уничтожено, просто уничтожено. Я не знал, как мы это будем все восстанавливать. Я вижу, как это все на, на твоих глазах, все это убирается, все это отстраивается обратно, ты понимаешь, что все, жизнь продолжается, я так скажу. И была ситуация, когда опасались, что украинский дом опять э, захватят. И мы пошли помогать музею, выносили вот эти вот архивы, которые по 200, по 300 лет, уникальные картины, и просто слезы наворачивались на глазах, когда ты понимал, что это мы могли просто потерять, я несу это в руках, это для меня была такая честь, и ты понимал, что эти сволочи просто уничтожали это все, оскорбляли просто все, что мы вкладывали в душу, вот. Но я был очень счастлив, когда это все восстановилось, и украинский дом стал еще лучше, чем был раньше. Вот, Для меня библиотека и письмо Идан, он вселил в меня такого, ну, как и многих из нас, такого военного света, который разгорается и разгорается. Когда ты вот вспоминаешь это все, у тебя так... Это приятное ощущение, когда я пришел сюда, вижу этих людей, которых я вот не видел. И у меня такие ну, погружения в эту прекраснейшую атмосферу, такого счастья, вот этой как маленькой страны, такого чуда. Не знаю, как это объяснить. Вот, ну я думаю, на этом закончу. Спасибо большое.